Закрепите монтажную нить на крючке и обмотайте ей цевьё. Нанесите на нить чуть-чуть даббинга и намотайте небольшое утолщение в конце цевья. Для изготовления хвостика возьмите два волоска меха. И закрепите их по бокам цевья. Закрепляющие обороты нити должны подходить вплотную к утолщению, для того чтобы волоски торчали в разные стороны. После окончательного закрепления отрежьте лишнее. В результате мы получаем разведенную V-образную форму хвостика. Для изготовления тела мушки нанесите на нить даббинг. Намотайте даббинговую нить на цевьё сначала по направлению к хвостику, затем обратно. В конце намотки сделайте небольшое утолщение. Для изготовления головки мушки у колечка закрепите небольшой кусочек рафии шириной 4-5 мм. Нанесите на нить еще немного даббинга и обмотайте даббинговой нитью место закрепления рафии. Для изготовления крылышка возьмите подготовленное перо петуха, ножницами придайте закругленную форму его вершины. И отмерив необходимую длину крыла, крыло должно доходить примерно до кончиков хвостика, закрепите его сверху даббинга, примерно в 3 мм от колечка крючка. После закрепления отрежьте лишнюю часть пера. Для изготовления ножек закрепите в месте крепления крыла перо петуха. И сделав им 2 оборота вокруг крючка, закрепите его. После закрепления отрежьте лишнее. Расправьте аккуратно бородки и отрежьте все бородки, находящиеся сверху мушки. Сейчас нам необходимо сделать усики. Для этого по бокам от колечка закрепите по одному волоску меха. После закрепления отрежьте лишнее. Нанесите на нить еще немного даббинга
и намотайте его на место крепления усиков. Затем отведите нить за ёршик. Отогните назад рафию и закрепите ее за ёршик. В этом же месте сделайте завершающий узел. И отрежьте нить. Отрежьте лишнюю часть рафии. Поправьте усики и расправьте бородки петушиного пера так, чтобы они располагались по бокам мушки. Ножницами отрежьте все бородки, находящиеся снизу мушки. Таким образом, ножки будут располагаться по бокам цевья. С нижней части тела мушки отрежьте выступающие волокна даббинга. Окончательно расправьте элементы мушки. Мушка готова.